Здравствуйте, ветераны! Меня зовут Сергей. Я поздравляю вас с Днем Победы и расскажу вам стихотворение, которое написал мой дед. Вечная память. 9 мая – праздничный день. Давно отгремела война, но страшной беды темную тень помнит Родина, помнит страна. Стоят обелиски, снова весна, героев твердит имена. Шапки снимает, минут тишина, помнит Родина, помнит страна. Ничто не забыто, никто не забыт, вечный огонь рвется ввысь от памяти. Сердце как прежде болит, и душ продолжается жизнь. Пусть будут спокойны на небе они, исполнили долг свой сполна. Солдаты войны, вам салютов огни и память на все времена!